однодумцы, мы сегодня собрались сюда перед стенами нашего родного университета не только и не столько для того, чтобы поддержать многократно избранного ректора нашего университета Семенца Валерия Васильевича. Мы сегодня собрались здесь для того, чтобы выразить свое возмущение позицией нашего министерства, которое долго тянет решение этого вопроса. За три с половиной года мы четырежды проводили выборы. И четырежды министерство, не объясняя причин, не утверждало избранную нашу кандидатуру, нами кандидатуру. В конце концов, дело не в Семенце, а дело в мнении коллектива, которое игнорируется. Игнорируется закон про высшую свиту и положение в избрании ректора. То нам нема что бояться. Мы правильно выбрали себе ректора. И мы Вже з п'ятого разу, каже МОН не глузує нас і не сміється, бо ми з них будемо скоро сміятися, і якщо вони не підпишуть контракт, ми відправимо відставку. Якщо не буде і визивати действо ми підемо далі. Ми поїдемо в Київ, ми будемо перекривати проспект. Я хочу безпосередньо звернутися до міністра освіти. Шановна пані, то не вже ви така велика пані. Це дозволяєте собі порушувати закон. Порушення закону це злочин. Університет вимагає від вас виконати закон. Не соромно вам, коли колектив вибирає, а ви там своїми схемами мудруєте щось, вам не подобається, це ваше право, а колектив вибирає, колектив має право і, будь ласка, виконайте закон. Будьте мужньою жінкою. Возьмите на себя эту ответственность, подпишите контракт, и коллектив вам будет за это очень благодарный. Спасибо. Семенец, ректор, семенец, ректор, семенец, ректор, семенец, ректор. Надоело, уже просто действительно накипело. Уже очень-очень хочется стабильности. Мы уже четыре года практически в этом нестабильном состоянии. Наши требования понятны и простые. Мы требуем выполнения буквы закона и только всего. Мы требуем назначения законно выбранного нами ректора. Университет лихорадит, и для того, чтобы была стабильность, нам нужен ректор с контрактом. И очень бы хотелось, чтобы Министерство наконец-то услышало мнение коллектива и наконец-то подписало контракт с нашим выбором. Ну, я думаю, что коллектив сказал свое слово, и сейчас на этом митинге он еще раз его говорит на весь Харьков, на всю Украину. Я надеюсь, что МОН перестанет реагировать на всякие фейсбучные провокации и наконец-то примет правильное решение. Мы очень хотели бы обратиться еще и еще раз к министру образования, чтобы законность проведения выборов была соблюдена до самого конца. Мы хотели бы закончить вот это безвластие, которое длится у нас уже больше четырех лет. Мы хотим, чтобы университет продолжал работать ритмично, а для этого необходимо, чтобы министерство выполнило вымоги закона Украины про высшую еще до частой подписания контракта с той особой, которая на выборах. Было уже много выборов, да, и каждый раз побеждал действительно он. И здесь сейчас митинг. Сотрудники, студенты, все поддерживают его позицию. Мы надеемся, что наконец-то министерство примет хотя бы одно адекватное решение, потому что ну, перевернуть с ног на голову среди года. Закон о стипендиях они умеют, но хотелось бы, чтобы... И... Наконец у университета появился ректор, а не только какие-то непонятные решения от министерства. Министерство обязано в течение 30 дней подписать контракт с ректором. Наш ВУЗ терпит моральные и материальные издержки. Мы теряем рейтинг в городе Харькове, ввиду нехватки. За последние три с половиной года у нас уже было 5 исполняющих обязанностей ректора. Не можем понять вот такую странную политику министерства, потому что это очень плохо сказывается на имидже нашего университета, например, в частности иностранных международных договоров. Я думаю, что мы соберем организационный комитет нашего университета и будем обсуждать вплоть до поездки в Киев под стены министерства обращения в Верховную Раду и к президенту Украины. Большинство сотрудников вуза голосовала на выборах ректора за семенца валерия васильевича и хотелось бы чтобы на пятый раз нас услышали в общем то и э, наконец-то подписали с ним контракт значит я выскажу свою позицию с точки зрения молодого поколения университета вот эта позиция заключается в два слова за семенца.